Китайский Ли-9, да, тоже попадает в аварию. И из-за отсутствия запчастей приходится максимально ювелирным способом, я думаю, вполне можно назвать это пластической операцией. Потому что вот это вот алюминиевое крыло в полном смысле по своей плотности напоминает бумагу. И приходится максимально изощряться, чтобы сохранить его. И я так думаю, что нашим хирургическим составом у нас это очень даже классно получается. Дорогие друзья, и давайте посмотрим на результат. И если вам нужна такая же операция, тогда звони и записывайся прямо сейчас. Или же приезжай ко мне в центр кузовного ремонта. Или же зайди ко мне на канал и посмотри длинные и увлекательные видео, которые просто-напросто завораживают своим преображением. А с тебя, друг, лайк и подписка.